А где утка, Томас? А? Она еще не дожарилась, господин барон. Как? До сих пор? Никому ничего нельзя поручить. Все приходится делать самому. Томас, посмотри, они летят. А? Летят, господин барон. Сейчас пролетят над нашим домом. Будем бить через дымоход. Приготовились! Бить! Ну как? Попал. Утка. С яблоками. Она, кажется, хорошо прожарилась. Она, кажется, и соусом по дороге облилась. Да? Как-то мило с ее стороны.